Знаешь, салон, обратно, как то и что? Вот смотри. Зашибись. Не, вот подписчики пришли, купили это. Слышь, Рома, дай я говорю, прямо им эфир там, или как его там называется. Вот, купили. Рома, подожди, пожалуйста. Да говори, пусть они там по-своему расскажут. Вот купили, вот у меня сделали все. Вот она, сделали. Вот купили. Вот она. Зачем? Это для меня. Мазь купили. Все купили. Вот. Винт купили. Полностью купили, вот. Таблетка купили. Ребята, благодарю этого людям, тот, который купили мне. Это не значит женщина, мужчина. Это самое главное. Люди справедливые. Они приехали. Я 2 часа ночи выхожу. Они вот около ворота стоит, ожидает. Черный? Да. Черный спит. Подожди. Аслан? Да. Вот смотри, вот это у людей спасибо, спасибо вам огромное. Дай Бог вам здоровья. Дай Бог вам здоровья. Понимаете? Если вот добрые люди есть со стороны, никогда на улице не останешься. Допустим, мы на улице сейчас оказались, да? А мы можем завтра стать, я не знаю, кем. Просто поймите, ребята, если есть возможность, кидайте, пожалуйста, деньги на лекарство, потому что у меня болячка вот она. Руку. Голову сними. Да, руку. Да, встал, встал. Да, руку. Блядь, ты. Че не сидит? Че не сидит? Ребята, если есть возможность, кидайте деньги. Дай Бог, может быть, завтра я тоже кем-то стану. Ты че, блядь? Всегда помогать буду. Сиди, таким людям, как и я. Я вот 5-й месяц уже, пошел, я уже на улице. Давай, помогай. Вот, давай, смотрите. Вот так вот ты стал. Вот она. Мыло, бритва, кармане. Какое, что стал? Что делать? Меня поприет. А что поделать? Я на улице уже живу, 5-й месяц пошел. Ребята, вот бедолаги, все бедолаги. Вот у нас 3 картошки. Вот спасибо, благодаря им. Да, вот нам купили крылышко. Картошка фри, пиво, водку. То, что это уже вчерашнего дня они нас кормят. Как она и есть, если честно сказать. Или я не прав? Было такое? Нас кормят они. Водку покупают. Картошку покупают. Все покупают, то, что надо. Сигареты покупают. Водку. Водку не обязательно. Но иногда, не, водку. Иногда... Почему я сейчас пиво его хляпнул? Который он только пьет. А здесь он водку пьет. Человек еще слово. Вот. Дай Рому. Рома, дайте человеку слово. Вот. Давай, попёрло. Друзья, я Белгородский. Землячок. Филипписка, я Белгородский. Я уважаю. Прораб. Все выручает человек. Прораб. Прораб. Что? Прораб. А там кто у нас? Прораб. Так, черные носки переодел? Переодел, бля. Черный спит. Русская
скажи, меня там забудь. Возьми его в кадр, хорошо. Вот, человек нас вышел, я хоть носки хоть надел. Я хоть белый, в носках сейчас. Белый, модный. Да, я хоть человек. Что там, все нормально. Давай, бля, бери его в кадр, хорошо. Я бил хоть на скох. Чтобы он попал в кадр, хорошо. Вот, бил я на скох. Женек, ты расскажи, что. Я не буду. Человеку спасибо большое, человеку спасибо большое от души. Да ладно, мелочь. Как ты сюда попал? Как? Я попал из лагеря. Вот это вот поподробнее. Из лагеря, подробнее. Да, Жорика. Недавно, да? Недавно? Позавчера. Пиздишь, я блядь. 5 дней назад я. С Мордовии. Да. Сколько срока было? 9,5 лет. 19,5. Ни хера себе. Всем пацанам фарту. Фарту мастер. Респект, я тебе увожу. Что ты там не сделаешь? Фарту. Мужика, фарту. За лагерей, блин, от души. От души. Черный вообще мертвый. Черный спит. Не-не-не, ты его бери. Хотел сказать, он с темы сбился. Про Жорика, йота, блядь. Жорик, что там? Жорик. Знаешь, Жорик? Кто какой? Короче, я сидел в лагере. Там Жорик был, паук. В углу жил. Я с ним хавал вместе, я его кормил. Жорик это... Охуительно. Жорик у меня был, блядь, пиздец. Кто там смотрящий за Жориком? За Жорика. Я с ним, блядь, я в одиночке сидел. У Жорика ПЖ. У Жорика ПЖ. У Жорика? О. Да ему где-то, ну, лет 40, наверное, сидеть ему. Я хуй его знаю дальше. Блядь, ебать, Жорику, блядь. Хуйца, блядь. Ебать, мне 19, нахуй, блядь. У Жорика, блядь, пожешка, блядь, пошла, блядь. Так, что здесь? Вот, блядь, здорово здесь. Аслан. А что такое? Бульбаш. Криво, Бульбаша. Бульбаш, иди сюда. Подойди сюда. Че ты, блядь, иди сюда. Расскажи человеку правильно. А что мне ему рассказать? Хули тебе ухо синее? Хули тебе ухо синее? Давай съем его. Жорик укусил. У него же вчера бой был. Скажи человеку в камеру. Он ухой, блядь. Хули тебе ухо синее? Черный, передай хоть подписчикам привет, ёпте. Черный. Лайк. Мертвый. Брюха. Сними, пожалуйста. Пацаны, ставьте лайки. Блядь, люди. Просто ставьте лайки. Лайк. Я сам подписчик. Ставьте лайки. Женек. Владимир Иванович. Не обессудьте, пацаны. Владимир Иванович. Не обессудьте. Это какого Владимир Иванович? А, не знаю, это Владимир Иванович нас увидит, да? Ставьте лайки. Лайки, чтобы, блядь, палец вверх. Палец вверх. Все. А Владимир Иванович. И Жорик. Жорику привет. Жорику ПТ. Самый главный Жорик. Жорику ПТ. Жорику ПТ. И палец вверх. Да. Подожди, и подписывайтесь на маэстро. ТВ маэстро. Подписывайтесь, пацаны, подписывайтесь. Не, блядь, вот не в огорчении. Подписывайтесь, ТВ маэстро. Все. А Жорику привет. Черный спит. Слушайте, ребятам. Жорику привет. Губа. Че раз как? Губа, я там принес это. О, нихуя себе, гитара какая. Это я. Я там принес мыло. Вот эту херню можно все. На обратную подвесить куда-нибудь. Воды налить. Нет, хоть так, можешь? Да, с утра. Да не, вон там где-нибудь повесить вон, на дерево. Ага. Мусора приходили, вы что, здесь пьемничаем строили, да? Да они и так сюда приходят, вверх, мусора. Приходят, вы это, что, у нас палец, палец не вверх, а вниз. Вот так поставьте. Вот ты поверь. Раз, троих придержали. Два. Да я не буду вас, вы не попадете. Обманывать никого.
никого не хочу. Что такое ты о жизни, по жизни не надо? Да. Губа, ну ты хоть это, невесте своей привет передай. Невесте передай привет. Ты начал базары, что ли, такого, да? Не знаю, что сказал? Невесте. Ставьте палец вверх. А то она скучает, там, спрашивает, на платье-то заработал или нет? Крыма. Да, да. Владимир Иванович. Владимир Иванович. И Зорику, Зорику привет. А можно еще, а можно подвижка? Который фестивал. Короче, руль, он по гребуха руль у него. Руль. Палец вверх, пускай он смотрит за Мордовией. Руль, по гребуха его, руль, Андрюха. Я тебе передаю привет. Я хотел спросить, не Юра зовут, я Юру знаю. Андрюха, руль. Палец вверх. 36-му. Палец вверх. 36-му. А что, снялся, нормально? Да. Палец вверх. Все, всех благ.